Всем привет! Дали мне один телевизор на ремонт, на нем поломали разъем. Вот сейчас я и буду его пытаться заменить. Буду я менять его с карты графики. Вот сейчас мы его попытаемся выпаять и потом заменим. Так, как мы это будем делать? Для начала я это все разбавлю своим оловом. Все вот эти вот дырочки. Вот эти вот. Потом я возьму сплав розе уже. Потому что сплав розе сейчас не будет он разбавлять. Будет очень тяжело. Сделаю сначала нормальным оловом, а потом уже сплав розе. Так, сначала мы кинем сюда флюс на всякий. Так, паяльник у меня на 300. Так, включу еще вытяжку. Все, вытяжку включил, будем паять. С вытяжкой у меня пока шланги нету. Плохо, конечно. Но потом все сделаю. Так. Начнем. Не, так дело не пойдет. Ставлю на 350. Так, ставлю на 350. И может даже поменяю жало, поставлю помощнее. Может поставлю топорик. Будет и удобнее, и лучше температуру он держит.
Как видим, мы ничего здесь не повредили. И пластик нормально все, температуру выдержал. Да. Можно было снять раньше. Одному это просто неудобно делать. Если у вас есть помощник, зовите помощника. Вот эти вот зубцы, они вцепляются в плату и раскрываются. И вот они вцепляются здесь и не дают ему вылезти. Здесь уже давно все распаялось. Ладно, вставлять будет намного легче. Так что сейчас мы это все очистим и будем впаивать в другую плату. Но сначала стой тоже надо выпаять. Окей. Так, смотрим. Так, здесь с одной стороны забитые, некоторые чистые. Как мы это делаем? Берем олово, кидаем на паяльник. С одной стороны, где он нам надо почистить, его ложим, а с другой берем олово-отсос и это все дело вытягиваем. Так, ну что, закончил, я все вставил, все запаял. Единственное, что этот штекер вообще-то он сюда не подходил, то есть здесь ножки были на большее расстояние, так что пришлось согнуть вот эту линию вовнутрь и наружную линию с другой стороны тоже вовнутрь. Вот эти две линии, нужно было их прижать к центру. Собрал я монитор, вот выглядит он вот так. Вот только что плохо, мне к этому монитору не дали блок питания. Он включается от блока питания на 12 вольт. У меня нету ни одного блока питания на 12 вольт. И нету лабораторного блока питания. Пока что. Так что проверить я его сейчас не смогу. Это придется им отдавать, чтобы они уже дома включали. Так. Ну. Кабель входит нормально. Ничего не мешает, входит свободно. Вылазит тоже хорошо. Сейчас. Ну-ка. Все окей, все держит. Так, закручивается. Блин, здесь неудобно закручивать, конечно. Так, ну все, вот, все держит. На сегодня все, всем пока.